Сегодня на заседании Воронежской городской думы трудный экзамен предстоял как мэру Александру Гусеву, так и его первому назначенцу из глав районных управ Александру Кочегарову. Александр Кириллович больше месяца проходил с приставкой исполняющего обязанности руководителя управы крупнейшего района Воронежа – Коминтерновского. И, видимо, это и был его испытательный срок, который он успешно выдержал. Серьезного обсуждения кандидатуры Александра Кочегарова не получилось, так как он сразу же был атакован Галиной Кудрявцевой. Суть обвинений из прошлой жизни Александра Кирилловича в Советском районе, кроме Галины Александровны, была всем непонятна, в том числе и ему самому. Во-первых, я заверяю всех, что никто меня не отстранял от должности. В 2001 году, когда я работал в Советском районе, я ушел оттуда по собственному желанию, можете быть уверены. О том, о чем вы говорите про Улиса Перхаровича, я, к сожалению, слышу первый раз. Что это такое Улиса Перхаровича? К сожалению, я это не могу объяснить, потому что я этого не знаю и слышу первый раз. Я тоже очень сожалею, что я пошла на поводу и согласилась, что вопрос надо спокойненько уйти с большим понижением. Надо было, конечно, поступить по-другому, в прокуратуру. Поэтому я обращаюсь к депутатам. Я вас очень прошу, давайте территории городских округов воронежских, районов управ Воронежа, давайте подберем людей более, как говорится, более чистоты. Галина, мне бы вот как... Александр Кириллович, спасибо большое. Все, Галина, присаживайтесь, Александр. Есть еще вопрос? Или я выйду на трибуну, Галина, все. Процедура тайного голосования по кандидатуре Александра Кочегарова завершилась оглашением его итогов. Слушали о итогах голосования о назначении на должность руководителя управы Коминтерновского района города Воронежа. В результате было выдано 33 бюллетеня, в результате вскрытия оказалось 33 бюллетеня, в результате подсчета голосов голоса распределились следующим образом. За Кочегарова Александра Кирилловича 20 голосов, против 12, недействительный 1 бюллетень. Таким образом, Воронежская городская дума согласовывает назначение на должность руководителя управы Коминтерновского района города Воронежа Кочегарова Александра Кирилловича. Число проголосовавших против очень удивило, потому что у большинства депутатов фракции «Единая Россия» мнения по поводу назначения Александра Кочегарова разошлись.